Всем здорово, катанчики! Сегодня я хочу поведать вам одну страшную городскую легенду об страшном существе. Как-то раз я был на даче. Дача находится в глухом месте, там уже мало кто живет, потому что там все советские дома, многие дачи были разграблены. Наша дача тоже, но не прям разграбленная. Мы на ней приехали ночевать. Родители благополучно уснули, но я не захотел спать. Ну и как адекватный человек, я хожу в туалет, да? И вот было примерно часа ночи, там 2-3, где-то там полтретьего. Я захотел в туалет, просто выхожу, но в туалет уже было не надо. Напротив нас, без забора, между нами и той бабушкой, которая жила напротив нас, не было забора, точнее, напротив на одном участке. Но раньше был забор, но его разграбили. Вот. Бабушкин дом был погоревший, заброшенный, но это не суть. И из окна того дома мне померещилось какое-то белое лицо за глазом. Но я не придал этому значения и просто решил уйти обратно в дом. Потом я вышел где-то в 3:20 примерно. Просто посмотреть, померещилось мне или нет. Но вот на этот раз все было хуже. Я вообще жалею, что я решил выйти. Я выхожу на улицу и вижу перед собой в том доме просто белое лицо. Белое лицо с руками какой-то на четвереньках, если я не ошибаюсь. Оно было до кровати. Я просто такой крикнул по приколу. Может быть, просто проверить так. И это существо повернулось на меня. Вот, я просто потер глаза. Но это существо я там не увидел. Я закрыл входную дверь, все замки и окна. Заслонил все шторы. И с того дня я попросил больше никогда не ездить на эту дачу. Спустя 2 года после этой истории на эту дачу я так и не вернулся. Но мы там были, и то, что там было, повергло меня в шок.